Становление и перспективы абхазской государственности. Такую тему круглого стола обозначил Центр социально-экономических исследований под руководством Олега Домения. Свой доклад он начал с того, что Абхазия маленькая страна и зависима от внешних сил и факторов. По словам эксперта, западный мир давно находится в состоянии агонии и пытается спасти свою гегемонию через разрушение социальных устоев остальной части человечества. Уже не одно десятилетие, как наше общество все погружается в мир так называемого управляемого хаоса и социальной неопределенности. Благо в этих условиях нам удалось не только победить в войне, выжить в блокаде, но и восстановить свою национальную государственность, суверенность которой уже признана Россией и некоторыми другими странами-членами ООН. Тем не менее, социальные устои и абхазского общества все еще остаются разрушенными. В этих условиях нам приходится восстанавливать жизнеспособность нашего общества и отвечать на многие внутренние и внешние вызовы. Современная история Абхазии делится на периоды до и после 2008 года, отметил член Общественной палаты Сократ Джинджолия на круглом столе. До 2008 года Абхазия была непризнанной республикой и была предоставлена сама себе, отметил Джинджолия. После событий 2008 года Россия приняла решение о признании независимости Абхазии и Южной Осетии. Начался новый период, к которому, к сожалению, сегодня можно сказать, что мы не были готовы. Не были готовы в силу от всех тех причин, которые Олег Несторович изложил в своем докладе. И прежде всего мы не научились взаимодействовать со своим стратегическим партнером, союзником, который нас признал. Ведь признав нас и заключив с нами договоренности, мы вместе с тем признали какие-то обязательства за собой, которые должны мы выполнять. А вот выполнять обязательства мы не научились. Во-первых, мы не научились сами эти обязательства оформлять должным образом. На самом первом этапе, когда составляется какой-то договор, какое-то соглашение, на самом первоначальном этапе, когда взяли в руки или сели в компьютер и начали набирать, нужно взаимодействие. Вот это взаимодействие между нашими странами, очевидно, по вине абхазской стороны, я не хочу возлагать вину на Россию, но с абхазской стороны вина наша очевидна, это не было сделано. Кандидат юридических наук, преподаватель АГУ, общественный деятель Вахтанг Кецба в своем докладе сделал акцент на исторические аспекты абхазской государственности и вспомнил, как она создавалась. Я хотел бы остановиться на очень важной общесоюзного уровня инициативе Народного форума Абхазии, где мне пришлось принимать активное участие. Это состоявшийся в Москве первый всесоюзный съезд представителей национально-государственных, национально-территориальных образований и народов, не имеющих своей государственности. По поручению Народного форума Абхазии с основным докладом «Союзный договор и перспективы национально-государственного устройства СССР» выступал, я, так как мне приходилось заниматься проблемами совершенствования Советской Федерации. Глубокий кризис, в котором оказалось советское общество, во многом был завязан на проблеме государственного устройства национальных отношений. И вырваться из кризиса без кардинальных реформ структуры отношений практически было невозможно. Национально-государственные проблемы, особенно в такой сфере, в такой стране, как Советский Союз, играли крайне важную самостоятельную роль. Оценивать их последствия, недооценивать их последствия было опасно. После 1940 года ни одна автономная республика не была преобразована в союзную республику. Хотя на то время уже многие автономные республики, а также автономные области и округа по численности населения, экономическому развитию, культурному уровню, роли и удельному весу в общенародном хозяйстве существенно приблизились к отдельным союзным республикам, а в ряде случаев и превзошли их.
Круглый стол становления и перспективы абхазской государственности длился более 2 часов. В его работе приняли участие историки, юристы, общественные и научные деятели. Элеонора Гилаян, Валерий Квиквискири, Абаза ТВ.